Построение анимации по кадровой с помощью глиттера, взятого в интернете. У нас с вами есть вывеска с красными буквами шинок, выделение, выделение подобное с помощью волшебной панночки. подобный пиксел. Видим, что в зону выделения попали лишние участки. Переходим в инструмент кисточка в, в быстрой маске и удаляем лишние участки недостаточно. Возвращаемся еще раз в режим быстрой маски. Кисточкой удаляем лишние участки. Недостаточно у нас зона выделения, поэтому и мы ее модифицируем. Модификация расширить на 2 пиксела. Вот сейчас вариант выделения букв нас устраивает. Ctrl-C, Ctrl-V команда, Ctrl-V еще раз, Ctrl-V. Каждая последующая вставка у нас идет со смещения для того, чтобы мы видели, сколько раз мы вставили. Сейчас мы вручную Сместим буквы на исходное положение в инструменте Move либо вручную, либо стрелочками. Сейчас мы с вами вручную это сделали, перешли на верхний слой. А вот сейчас с помощью стрелочек я смещаю и перевожу в нужное положение. Так, у нас с вами все подготовлено в исходном файле. Теперь нам нужно подготовить узоры глиттера. Выделение есть, все есть. Переходим на кадры глиттера. Редактирование. Определить узор. Узор номер один. Закрываем. Кадр глиттера номер два. Редактирование. Определить узор. Узор номер два. Заказность закрыли кадр. Кадр глитра номер три. Определить узор. Узор номер три. Окей, закрыли. Так. На верхнем слое мы находимся в исходном файле. Выполнить заливку. Выбираем первый узор. Окей. Отключили верхний слой, перешли на слой 2. Выделение у нас есть, готово выполнить заливку узор номер два окей перешли на нижний слой выполнить заливку узор номер три последний кадр нашего глиттера так сейчас переходим на панель анимация создать кадры из слоев выделить все включить для всех задний план и установить заливку 02. И вот сейчас мы видим, что глиттер мерцает у нас в названии вывески шинок. Теперь сохраняем файл для веб-устройств. Желаем удачи!